Продолжаем обзор. Бампер Lada Vesta. Подлежит ли он восстановлению? Возможно ли это сделать? Уточняю. Бампер EP, эпоксидный полимер. Вот. Одну часть уже припаял. В принципе, неплохо. Остался один небольшой кусочек. Я думаю, тоже не составит труда, и бампер будет как новый. С правильно отрегулированной температурой бампер ремонтируется идеально. Очень удобно.